Вы так всегда ходите, да, зараз? Зараз, да, так. Mm -hmm. Еще, я же скажу? кажу, то раньше хоть на бровку могла вылезти, а теперь mm -hmm. на бровку не вылезла. Вот я так, я так же не вылезла, и с палкой не уже вылезти а дальше. Mm Пациентка обратилась с жалобой на боль в левом тазобедренном суставе. Был установлен диагноз, асфийский некроз головки левой бедренной кости и также участки асфийского некроза тела, готовленное в на видео мы проводим клиническое исследование больной, обследование, на котором четко видно, что правая нога, движение в тазобедренном в коленном суставе в полном объеме, безболезненная, больная, без проблем, выполняет все эти упражнения. С левой нижней конечности у нее видно клинически, что это проблемно. Она не, не может поднять ногу, не может выполнить достаточный объем движений в тазобедренном суставе в левом, проявление артроза. А левый не. Все, да. Более. нет уже хрящевой ткани и на головке и на грудушной впадине и движение причиняет пациенту очень большое неудобство. Это опять вот то, что я всегда говорю, что спицистический некроз он коварен, коварен тем, что хрящ повреждается вторично и, в общем-то, пациенты пациента приводит к врачу Больницу боль, ограничение движений. Эти симптомы уже могут возникнуть при очень больших разрушениях, как в головке бедренной кости, так и виртужной впадине. Проведя предоперационное планирование, в общем-то, стало понятно, что также пластика виртужной впадины еще необходимости в ней нет. Поэтому было принято решение провести первичное бессементное эндопротезирование. Выполнена операция, согласно предоперационному планированию, установлен бесцементный э, первичный эндопротез, реабилитация проходит штатно. Тыщ, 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 тыщ.